Всем привет, ребята! И давайте сегодня что-нибудь новенькое построим. А? Если вам тоже эта идейка нравится, то ставьте лайк. Ну и пошлите выходить, посмотрим, какая там погода. А, я уже вижу, какая погода. Ладно, давайте поспим и утром посмотрим, какая будет погодка. О, уже утречко. И давайте-ка возьмем это все и на первый этаж. А то мне неохота чего-то все время залезать сюда. И водичку тоже. И одно ведерко. Все, пошлите вниз. Это все закладывать в наш сундучок. И выходить строить что-нибудь новенькое. Так, мы уже на первом этаже. Давайте-ка в этот сундучок. Ведро воды, обычное ведро мотыгу, семена пшеницы, сочную морковочку и сухую вкусную картошку. Даже слюнки потекли у меня. Ай-яй-яй, главное сейчас не упасть. Кстати, давайте в огород посмотрим и начнем строить. О! У меня, конечно, там ничего не выросло, ну да ладно. Так, у меня уже есть идейка, что мы будем. Для этого нам нужен кварцевые ступеньки, кварцевый блок, ну и все пока что. Да-да, я сейчас буду делать корабль, самый настоящий. Так, давайте сейчас его вот здесь будем строить. Так, и все, это убираем все. И давайте начинать строить. Пол у нас будет пока что такой. И вот так вот мы это будем все строить. Да-да. Ну, он будет длиной вот столько блоков. Теперь главное не ошибиться. Вот так будет это все. И это мы, конечно же, все заделаем. И будет все красивое. Так красиво. Так. Здесь это тоже мы заделываем. И вот третий ряд у нас идет. И дальше будет 4, 5, 6, 7, 8 и 9. И 10. Вот. Ну или можно до 7. Вот так. Так. 4 это ряд. Вроде бы да, 4 ряд. Ну вот такой вот корабль. Землю, чтобы места побольше было. И начинаем строить. Это уже какой по счету? 5 вроде бы, да? Ведь 5 ряд. Ну все, и это сейчас будет последний, 6, и там и 7 потом будет. Так, вот он, 6 ряд. Так, доделали. И 7 последний ряд. Так, собираем это. Если вам тоже нравится, то ставьте лайк. Ну все. Теперь можно это все вот так вот заделывать. Но сначала очень красивенько делаем. Вот так. А что, красивенько получается. Вот так вот. Фух. Ну, вроде бы вот до сюда будет вот такой вот полик. И давайте это все заделаем кварцевыми блоками. Уже я путаюсь с этими блоками. Так. Это тоже рядик. А может не сделать еще подвалик? А что, можно. Ай-яй-яй, вот так. Так, сейчас будем, значит, делать подвалик. Но сначала вот так стенки для него сделаем. Ну все. Теперь делаем пол и маленький люк сделаем в подвал мой. Так, тут 2 блока. Нет, тогда убираем это все. Потому что нам нужно 2 блока, чтобы я хоть как-нибудь влез. Так. Ну тогда пол еще вот так вот придется сделать. Ну, это не составит мне никакого труда, правда ведь?
Я уже хорошо справляюсь, правда ведь же, ребят? Если вы тоже считаете, что я справляюсь, то подписывайтесь на канал. Ну все, можно вот так вот делать. И люк. Так, еще я забыл про люк. Вот, он будет железный люк. И возьмем рычажок еще. Где рычаг? Я, по-моему, его где-то видел. А, вот рычаг. Он будет здесь. Все открывается хорошо. Можно дальше оставить кварцевые блоки. Кварцевые. А почему они называются именно кварцевые? Напишите в комментариях. Я потом прочитаю и на самые правильные ответы поставлю сердечко. А тем временем я уже заканчиваю. Вот это да. Вот это я быстряк. Так. Ой-ой-ой, здесь я накосячил немного. Ладно, это исправимо. И вот так вот все доделали. Давайте теперь... А ну, падать туда. Давай, быстрее падай. Давай. Все, хорошо. И здесь нужно сделать такой проход, чтобы я мог сюда входить. Так. Вместо рычага берем дверьку. Вот так, железная дверь. И нужно взять еще ступеньки. Ступеньки. А, у нас они уже есть. Так, заходим. Сюда кварцевый блок. И ставим. Вот здесь давайте ставить дверь железную. Так, все работает механизм? Да, работает. Теперь ступенечки. Ой, не так. Вот так. И кварцевый... А, нет, сначала кварцевый блок, а потом ступеньки. Вот так. Ай, что же я так накосячил? Ну-ка, давай. Ну ладно, и так сойдет. Заходим. Ну, а как-нибудь закрыть можно? А давайте сюда рычаг. Да уж, ладно, и так. Тогда вместо рычага сейчас берем факел. Вот он, факел. И все тут осветляем. Теперь все по стандарту берем. Кроватка, верстак, печка и сундук. Сундуки у нас вот так вот здесь будут. Печечки вот так вот много, чтобы тепло здесь было. А верстаки. А почему бы не сделать их... О, у меня есть идейка. Так. Вот так вот. Как вам идея? Смешно и хорошо. Так, еще и кроватка. Кровать. Без кровати. Вот так вот. А давайте... Нет, одна кровать хватит. Так. Теперь как я буду подниматься, нужно подумать. Есть идейка. Так, вот здесь вот это. Да. Вот, и берем вместо железной двери. Так, что там? А, да, лесенку. Лесенку, нашу хорошенькую лесенку. Вот так. Все, закрываем нашу палубу, так сказать. Теперь делаем стену. О, уже вечер, нужно поторопиться, а то монстр появится. И все мне тут разломают своими руками зомби. Криперы взорвутся. Эндерманы утащат блоки, как вы сами видели. А скелеты здесь все застрелят своими стрелами. Да. Теперь нужно подготовиться. Уже ночь. Быстрее. Ночь. Фух, хотя бы в 2 блока нужно, чтобы в меня они не попали. Так, быстрее. Так, как там? Я уже вижу вдалеке зомбака. Быстрее. Все закрываем здесь. Фух, ну пока что я успеваю. Фух. Да, ну давайте в следующей серии закончим. Давайте. Ну что ж, если вам понравилось, то ставьте лайки, подписывайтесь. И пока-пока.